Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Денег нет, стройте сами. Минфин не даст «Газпрому» льготы для строительства «Силы Сибири-2». Александр, пожалуйста, проясните, а почему так Минфин взъелся на «Силу Сибири-2»? Это же огромный инфраструктурный объект. Он перезапустит слегка экономику. Задействованы будут десятки, сотни тысяч людей. Что ему-то не нравится? Это мне сразу хочется узнать, какое количество наших зрителей на этом моменте уже поставили на паузу и побежали писать сообщения в стиле «А, так им и надо!» или наоборот, что «Вот, видите, силы Сибири-2 не будет построена». Давайте разберемся, о чем идет речь. Речь идет о том, что представители Минфина сказали, что на ближайшие 3 года, на которые верстается бюджет, не будет предусмотрено никаких налоговых преференций для силы Сибири-2. Все. Какого рода налоговые преференции могут действовать? Ну, мы, например, можем взять силу Сибири и узнать, что там действует обнуление НДПИ, то есть налога на добычу полезных ископаемых. Обнуление действует первые 15 лет эксплуатации месторождения. Ну, эксплуатация началась, месторождений. Эксплуатация началась, считайте, в 2019 году, ну, буквально в декабре. И, соответственно, вот еще до 30-х годов эта норма будет действовать. Почему эта норма действует? Эта норма действует по довольно банальной причине. Для силы Сибири надо было создавать два новых центра газодобычи. И эти два новых центра газодобычи были, ну, в весьма-весьма сложных условиях. Соответственно, для того, чтобы инвестиционную привлекательность проекта повысить, вот были такие налоговые преференции введены. Но тут нужно понимать вот какой момент. НДПИ на газ, то есть налог на добычу полезных ископаемых на газ, это довольно крупный, безусловно, налог, собираемый в стране, но по объемам он кратно меньше того, что собирается с нефти. То есть для понимания, у нас есть такая штука, как нефтегазовые доходы бюджета. Когда вы слышите, что нефтегазовые доходы бюджета составили, и далее называется некая доля, то подразумевается ограниченное количество налогов. По большому счету это две группы налогов. Там есть некоторые уточнения, но мы для простоты скажем, что их вот две группы налогов. Первое – это налог на добычу полезных ископаемых. Второе – это вывозная таможенная пошлина. Для нефти и нефтепродуктов с 2024 года вывозная таможенная пошлина не действует. Это связано с реформами в области налогообложения, которые у нас начались с 1 января 2019 года. Вот. А при этом налог на добычу полезных ископаемых на нефть постоянно растет. Он постоянно растет, ну, за исключением той оговорки, которую необходимо здесь сделать, а именно, что он зависит от рублевой цены на нефть. А рублевая цена на нефть зависит в налоговом кодексе Российской Федерации от курса рубля к доллару и от цены российской нефти в долларах. Но не цены реальной, а цены там специально считаемой. Просто запомним, отложим в сторонку и еще раз отметим. Налога на добычу полезных ископаемых на нефть собирается кратно больше. То есть государство сделало ставку, проводя реформу в области налогообложения нефтегазового, на вот этот НДПИ на нефть. НДПИ на газ собирается в меньших объемах, притом разница может быть даже в 10 раз. От 5 до 10 раз разница в объеме суммы, которая получается от нефти и от газа. Ну, опять же, нефти у нас добывается где-то 500 с лишним миллионов тонн, особенно если мы берем и нефть, и газовый конденсат. Это неправильно для определения налогов на добычу полезных ископаемых, но это просто для понимания общей картины. Что касается газа, то вот а, если в прошлом году у нас было собрано порядка 10,1 триллиона рублей за нефть, НДПИ, за нефтяного НДПИ, то НДПИ газового было собрано около 1,5 триллиона. Вот для понимания масштабов. Притом значительная часть этой собранной суммы это была нашлепка на НДПИ.
Я понимаю, сейчас мы уже запутались, поэтому, чтобы немножечко распутаться, давайте вернемся назад и посмотрим на силу Сибири. Итак, почему выдавались налоговые преференции? Как и многим крупным инфраструктурным проектам, которые создают рабочие места, развивают переработку, создают просто новую индустрию в каком-то регионе, государство пошло на послабление в отдельных элементах, ну и оно рассчитывает на то, что удастся добрать в других элементах. Поэтому НДПИ на газ здесь был обнулен. Там, правда, еще будет разработка нефтяных оторочек, там будет и газовый конденсат, ну и это пока просто запомним. В случае силы Сибири-2 создавать новые центры газодобычи не надо. Чисто физически не надо, потому что газ, который будет поступать по силе Сибири-2, как предполагается на данный момент, это будет тот же самый газ, который сейчас циркулирует в нашей единой системе газоснабжения. Ну, условно говорят, что это будет газ ямальских месторождений. Ну, хорошо, допустим, мы тоже можем сказать, что это будет газ ямальских месторождений. А если сюда еще ловкий монтажер поставит схему, которая рисует «Газпром», которая тиражируется во многих СМИ, о том, как будет выглядеть сила Сибири-2, то мы увидим, что да, откуда-то вот от Ямала куда-то в сторону Монголии, далее в Китай будет проложена труба. Но я предполагаю, знаете, предполагаю, опираясь на более ранние варианты этого проекта, что где-то до Томской области будет просто расширяться имеющаяся инфраструктура. То есть не будет такой, знаете, трубы просто от Ямала в сторону, собственно, Монголии. Будет расширяться имеющаяся инфраструктура, а уже от Томской области в сторону Монголии пойдет труба. Это мое предположение в данном случае. Это не схема, которая официально где-то рисуется. Официальная схема, вот она, красота, неописуемая, труба прямо от Ямала куда-то туда уходит. Так вот, дорогие друзья, здесь вот какой момент стоит отметить, что даже с точки зрения, если действительно будут строиться газотранспортные мощности в уже освоенных регионах, то есть если значительная часть трассы Силы Сибири-2 пройдет, считайте, параллельно существующим газопроводам, то значит там уже есть электричество, там есть подъездные дороги, там есть вода, канализация, газ, водопровод, коммунальный рай без хлопот и забот, как пела одна группа в начале нулевых годов. Вот. То есть это резко снижает целую группу затрат, которые приходилось снести при строительстве первой силы Сибири. То есть сказать, что вообще в чистом поле строилась первая сила Сибири, будет не совсем справедливо, но будет и несправедливо сказать, что там была какая-то развитая инфраструктура. Да, отчасти удалось упростить строительство за счет уже существовавшей инфраструктуры для ВСТО, но именно отчасти. Там действительно сложный регион, там тяжело было организовывать подвоз и прочее, прочее, прочее. То есть там действительно объем капитальных затрат, которые необходимо было понести на некую условную единицу продукции, которую вы далее будете получать, был априори выше, чем при строительстве силы Сибири-2, исходя из текущего представления о том, как эта сила Сибири-2 будет выглядеть. То есть еще раз давайте зафиксируем. Почему не может быть НДПИ снижен на газ для силы Сибири-2? И почему, соответственно, об этом говорит Минфин? Да потому что этот газ и так добывается на существующих центрах газодобычи. Создавать эти центры газодобычи не надо. Поэтому не нужны вот эти налоговые послабления. Все. Второе. Значительная часть инфраструктуры будет создаваться в регионах с уже развитой инфраструктурой. Скорее всего, я так предполагаю. Ну и третий момент. Ну, а есть гарантии, что силу Сибири-2 начнут строить в ближайшие 3 года? Ну, если у вас есть гарантии, то здорово. Но по большому счету Минфин спросили: ребят, а вы вот закладываете на ближайшие 3 года какие-то преференции? Они говорят: нет, не закладываем. Кстати, если вдруг потребуется заложить преференции, то вы не поверите, но проект бюджета на следующий год или через год можно пересмотреть. Не сказать, что у нас, знаете, все эти бюджетные трехлетние планы строго соблюдаются и никогда не пересматриваются. Но если вы вдруг такое наблюдали, то поделитесь, пожалуйста, вашими наблюдениями в комментариях, как у нас трехлетние планы строго работают. Теперь по поводу нашлепок. Отдельно вот мы это все проговорили про конкретный проект, и теперь по поводу нашлепок.
Для понимания ситуации, опять же, в 2022 году на «Газпром» были наложены дополнительные налоговые обязательства по 400 примерно миллиардов рублей в месяц. Это в течение там, сентября, октября, ноября 2022 года с «Газпрома» собрали, ну, считайте, там чуть более 1 триллиона 200 миллиардов. Это был такой, знаете, экстраординарный налог. Примечательно, что примерно эта сумма должна была направиться на выплату дивидендов. То есть там чистая прибыль получалась порядка 2 триллионов 400, примерно 2 триллиона 400 миллиардов. Соответственно, 50% направляется на выплату дивидендов. Примерно половина от того, что направляется на выплату дивидендов, получает государство. Но по странному стечению обстоятельств дополнительные налоговые обязательства оказались примерно равны дивидендным обязательствам, и дивиденды в итоге не выплачивались. Вот. То есть государство... Это не хорошо, это неплохо, это понятно было. Это действие было вполне понятным и оправданным с финансовой точки зрения, если говорить об интересах государства в тех условиях. Вот. Но в контексте нашего разговора, ну, это вот выглядит таким образом, что государство взяло и изъяло там за счет дополнительного налогообложения не примерно 600 миллиардов, а 1 200 000 000, то есть в 2 раза больше. Хорошо, это плохо, еще раз, это вообще не обсуждается. Ну, вот такое решение было принято. А далее на «Газпром» были наложены повышенные обязательства по НДПИ. Примерно по 50, да, по 50 миллиардов рублей «Газпром» в месяц, начиная с 2023 года, должен был выплачивать дополнительно в счет налога на добычу полезных ископаемых на нефть, то есть на газ. То есть, смотрите, с одной стороны, есть налоговые преференции для конкретных проектов. Эти налоговые преференции, если там посчитать, ну, дадут выигрыш в десяток другой миллиардов за год. А есть дополнительные налоговые обязательства, которые государство накладывает. И эти дополнительные налоговые обязательства дают за год примерно 600 миллиардов. Ну, то есть по 50 миллиардов в месяц. За год дает 600 миллиардов. Вот. Это дополнительные средства, которые государство получало. Опять же, это не хорошо, не плохо, проговариваю я еще раз. Это вот, ну, вот просто факт. Оно получало в счет компенсации предполагавшихся выпадающих доходов, ну, из-за сокращения поставок на западном направлении. И, кроме того, ну, государство получало дополнительные налоговые поступления. Тут я вот сейчас открою маленькую шпаргалку. Называется она сайт Минфина Российской Федерации. Все желающие могут туда зайти и посмотреть. И вот смотрите, если в 2018 году за газ, НДПИ за газ, был собран в размере 630 миллиардов рублей, в 2019 году 627, в 2020 году, ну, все помнят, веселый 2020 год, 482, я уже понимаю, что некоторые пытливые зрители хотят узнать, от чего же зависит этот самый НДПИ, вот, и от чего зависят вывозные пошлины, сейчас скажем об этом. Так вот, то в 2022 году было собрано 1 триллион 872 миллиарда. То есть дополнительные вот эти налоговые обязательства, 1 триллион 200 миллиардов, плюс обычные поступления где-то так 500-600 миллиардов, ну вот, пожалуйста, у вас получается вот такая сумма. В 2023 году 1 200 000 000, я округляю, и в 2024 году 1 400 000 000, ну хорошо, 448, даже если округлить правильно, 1 триллион 449 миллиардов рублей. В этом году уже собрано, ну, более 600 миллиардов рублей в рамках вот этого налога на добычу полезных ископаемых. И вот смотрите, имеет ли смысл, ну, с точки зрения государства, вводить какие-то налоговые послабления, ну, вот в рамках этого налога нефтегазового? Нет. Что касается вывозной таможенной пошлины, это вообще веселая штука, она зависит от рыночной цены газа. Она зависит от рыночной цены газа и выплачивается в размере примерно 30%.
от вывозной таможенной стоимости этого самого газа. Вот. То есть сколько газ стоит на внешнем рынке за, ну, такую пошлину и собирают. Мы об этом с вами тут беседовали в рамках темы о цене газа для Китая, всяких слухов о том, что, о, это Китай хочет внутренние российские цены. Я тогда как раз говорил, погодите, а как могут быть внутренние российские цены, если вы еще должны 30% сверху как бы заложить, ну, потому что вывозные таможенные пошлины, ну и так далее. То есть там масса вопросов возникала. И если вы не поставляете в рамках ЕАЭС, насколько я знаю, в рамках ЕАЭС подобная мера не действует, но если вы поставляете не в рамках ЕАЭС, то, пожалуйста, 30% надо заплатить. Понятное дело, что за прошедшее время объем собираемой вот этой вывозной таможенной пошлины снизился, однако еще раз, так как она зависела от цены газа, то, скажем, знаете, в 2018 году было собрано там чуть более 800 миллиардов рублей вывозная таможенная пошлина, в 2019 году там около 700 миллиардов, в 2020 году 436 миллиардов, хотя поставки в Европейский Союз были, о, какие огромные. Ну хорошо, они были, о, какие огромные, а по какой цене газ шел? Газ шел по низким ценам, потому что цены снижались из-за ковида и из-за специфики системы ценообразования на европейском рынке. Вот, потом 2021 год чуть более 700 миллиардов, 2022 год 607 миллиардов. То есть не очень большая разница, особенно если мы берем пропорциональные показатели относительно упавших объемов поставок. Ну, то есть в 2022 году, понятно, было меньше поставлено за рубеж, вообще и в Европу в частности, чем, скажем, в 2021 году. Однако падение в стоимостном выражении, которое получило государство, вышло не таким большим. А почему так получилось? Получилось так из-за растущей цены газа, и я вам сейчас взял и коварно наврал. Поэтому я предлагаю оставить вот эту мою оговорку для платных подписчиков, чтобы они знали, что не все у нас благополучно при записи роликов. Вот. А я немножечко переговорю для всех остальных. Это самое. Посмотрел не на ту графу. Итак, вывозная таможенная пошлина на газ у нас около 800 миллиардов в 2018 году, около 700 миллиардов в 2021 году. Из-за падения цен на газ чуть более, ну хорошо, примерно 440 миллиардов в 2020 году, и в 2021 это уже 1 125 миллиардов, ну, красота невероятная. А в 2022 году, несмотря на то, что произошло резкое снижение поставок, особенно в Европу, вывозная таможенная пошлина составила 1 630 миллиардов. Почему? Потому что цена газа подскочила, а вывозная таможенная пошлина зависит от цены. Но уже в 2023 году мы увидели 566 миллиардов, потом 490 миллиардов в 2024. Ну, фактически 2024 год по доходам бюджета от вывозной таможенной пошлины на газ был примерно на 50 миллиардов больше, чем вот в 2020 году, когда, ой, какие были цены. С точки зрения государства, по большому счету, ну так, если вот отбросить ряд моментов, связанных с дивидендами и прочим, государство все равно платит ему в виде налогов какую-то сумму компания или в виде дивидендов эта компания платит. Вывозит эта компания там 100 тысяч миллиардов газа или всего 100 миллиардов газа, если цена газа такова, что вы получите даже больше денег. Ну вот, и в 2024 году, когда поставки были крайне низкими на зарубежные рынки, вот, пожалуйста, мы с вами наблюдали, что все равно было собрано больше, чем в 2020 году, а с учетом НДПИ, ну вот, пожалуйста. А с «Газпрома» в итоге, ну, где-то 2,5-3 триллиона дополнительных за период с 2022 года собрали, именно дополнительных средств. Поэтому, знаете, когда там кто-то переживает, что 11-16 миллиардов были каких-то послаблений на каком-то направлении, ну да. Это, наверное, повод попереживать, но давайте мы посмотрим на суммы, которые государство сказало: ребят, 1 200 миллиардов, дайте, пожалуйста. Вот. У нас только так с крупнейшими газовыми и крупнейшими нефтяными компаниями почему-то получается, а все другие отрасли сразу падают на спину, начинают барахтаться ручками-ножками и говорить: ой-ой-ой, мы не можем, такие высокие налоги. Ну да, только газовики и нефтяники говорят: ну да, что делать, высокие налоги, ну пожалуйста, заплатим. Ладно, на этой веселой ноте позвольте закончить.
Александр, большое спасибо за комментарий, друзья. Подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо. Подписывайтесь на телеграм-канал Александра Фролова. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и также бодро вещали на всех площадках без монетизации, благодаря исключительно вашей финансовой поддержке. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.